Приветствую вас, дорогие друзья. Мы продолжаем цикл передач «У камина о вечном». Вечный – это Бог, сотворивший небо и землю. Если вы прочитали Бытие 1 главу, то вы поняли, как Бог сотворил все. Многие люди, они даже не знают, что есть такая книга, которая показывает, объясняет сотворение мира. Это не из хаоса произошло все, не от взрыва на макаронной фабрике все произошло. Нет. Творец, он так дивно все сотворил. Небо и землю, все насаждающее, окружающее. Даже ромашку берешь, вроде одинаковый цветок. Замечали? Но он не одинаковый. Нету одинаковых цветков. Узоры даже на стекле в мороз нету одинакового. Вот это чудный наш Господь. Он так сотворил все чудно, все прекрасно. И сотворил тебя и меня, дорогой друг. И Он так весьма прекрасно сотворил нас с тобою. Как Давид в псалме пишет: «Чудно я сотворен». Вот сегодня я хочу, чтобы ты, когда закончится эта передача, я хочу, чтобы ты подошел к зеркалу, дорогой друг, посмотрел и сказал: «Дивно я сотворен». Это Бог так сотворил тебя. Не я это говорю. Это говорит Бог, что Он тебя так сотворил, весьма сотворил хорошо. Но чтобы наша жизнь с тобой продолжалась, нам нужно принять с тобой Бога в свое сердце, огромного, который сотворил небо и землю, принять в сердце свое, чтобы быть детем Божьим. Это так легко. Я сегодня хочу тебе сказать, дорогой брат, дорогие друзья, я хочу сказать, это ничего, ничем не обязывает тебя. Просто попробуй. Попробуй принять такого огромного, всемогущего, вездесущего, все сотворявшего в свое сердце. И ты увидишь радикальные изменения. А как его принять? А принять Сына Его, Иисуса Христа. Я хочу прочитать место Писания, где Иисус сам о себе говорит, что Он от начала сущий. Тогда сказали Ему: «Кто же ты?» То есть спрашивают люди, фарисеи, спрашивают его: «Кто ты?» Иисус отвечает им. Иисус сказал им: «От начала сущий, как и говорю вам». От начала сущий. То есть мы разбирали, что такое сущий. Существующий. И дальше, на следующей передаче, мы будем об этом говорить.